Привет, друзья! Сегодня буду готовить бефстроганов с гратеном дофинуа. И объясню почему. Гратен дофинуа я уже готовил на своем канале. Это был мой первый ролик и, мягко говоря, не очень. Поэтому я решил его переделать. Ну а бефстроганов я никогда не делал. А так как картошка прекрасно сочетается с бефстроганов, то это будет вот такое вот блюдо. Об истории гратена дофинуа я уже подробно рассказывал в своем первом ролике, и с тех пор мало что изменилось. А вот с бефстроганов тут интересно. Мы доподлинно не знаем, как это блюдо связано с графом Александром Григорьевичем Строгановым. И связано ли, потому что есть версия, по которой бефстроганов происходит от слова строганина. Но как минимум мы можем смело утверждать, что это блюдо имеет французские корни, потому что происходит от французского названия говядины, то есть бœuf. Дело в том, что дошедшие до нас истории появления этого блюда, как и опубликованные в то время рецепты, довольно противоречивы. По одной из версий, автором бефстроганов был французский повар, приглашенный графом Строгановым в Одессу, где тот проживал. По другой версии, автором блюда был сам Строганов, который в порыве гнева мелко нарубил вырезку, и повар, спасая блюдо, поместил ее в сметанный соус. По третьей, бефстроганов издавна готовили в семье Строганов, используя старинные русские рецепты из строганого мяса. По четвертой, это блюдо придумали повара Строганова, который очень любил мясо, но к старости большие жесткие куски ему было жевать очень тяжело. Ну и так далее. Ни одной доказанной версии не существует. Мы можем сказать точно, что блюдо появилось в Одессе во второй половине 19 века и стало очень популярным. И еще в истории бефстроганова есть такой факт. В 1891 году французский повар Шарль Бриер, который работал в Санкт-Петербурге, представил свое блюдо на конкурс, который проводил французский журнал Art Culinaire, и занял там первое место. Интересно, что, базируясь на этой информации, именитое издание «La Russe Gastronomique» написало, что бефстроганов придумал француз Шарль Бриер. Хотя на самом деле и название блюда, и сами рецепты были опубликованы задолго до этого конкурса. И в кулинарных книгах того времени рецепты говядины по-строгановски сильно различаются. Я не буду подробно разбирать рецепты бефстроганова, которые были напечатаны в то время. Они есть и в интернете, и в книгах. Если вам интересно, посмотрите обязательно рецепты Елены Малаховец, Авдеевой, Зеленко или Симоненко. Общее у этих рецептов то, что блюдо готовится из говядины, преимущественно из мягкой части, нарезается говядина маленькими пластиночками, обжаривается с луком и добавляется в сливочно-сметанный соус. Ну а дальше у всех свои вариации. Где-то добавляются грибы, где-то томатная паста. В советских рецептах это был соус южный, что-то типа нашего кетчупа, мадейра, белое вино, горчица. В общем, куча разных вариаций. И какой из них правильный, никто не знает до сих пор. Кстати, технология загущения соуса тоже во всех рецептах разная. Кто-то обваливает мясо в муке и обжаривает, кто-то обжаривает муку со сливочным маслом, получая ру, и потом разводит бульоном, кто-то добавляет муку в смесь сливок и сметаны. В общем, у всех тоже по-разному. Триумфальное шествие бефстроганова по миру начинается с первой волны иммиграции 1917 года. И бефстроганов становится популярен, естественно, во Франции, в США и, как ни странно, в Китае и Бразилии. Перед тем, как снимать этот ролик, я решил провести анализ и посмотреть, как именитые шефы разных стран готовят бефстроганов. И это довольно интересно. Французы, например, очень любят в бефстроганов класть грибы и паприку. Американцы обжаривают крупные куски мяса до своего любимого состояния медиум и потом заливают соусом. Ну а китайцы, вы должны обязательно посмотреть, как найти бефстроганов в китайском интернете. Вам нужно просто набрать вот такой вот знак. Поверьте, это довольно странно, но ужасно интересно. Вообще, тот факт, что канонического рецепта бефстроганова не существует, мне очень импонирует, потому что я готовлю бефстроганов по-своему. Это может вызвать дизлайки и злобные комментарии, а так как нет первоисточника, то придраться невозможно. И теперь ингредиенты для моего блюда. Для бефстроганов я взял вот такой вот толстый край. Это самое бюджетное мясо, которое продавалось у нас в лавке. Это не мраморная говядина, не стейк. Я думаю, что эта корова умерла своей смертью, прожила долгую, красивую, счастливую жизнь. Я считаю, что готовить бефстроганов из вырезки – это барство и расточительство. Из вырезки надо готовить то, что готовится только из вырезки, как филе миньон, как говядина веллингтон, тартар и такие вот блюда. Такое мясо, чтобы оно стало мягкое, придется, конечно, тушить какое-то время, но ничего страшного я в этом не вижу. Тем более, что эта часть, она сама по себе очень вкусная.
А при правильной нарезке, но об этом чуть позже, оно 100% будет мягчайшее. Конечно, репчатый лук. И еще для бефстроганова сливки у меня здесь много, потому что часть пойдет в гратен. Конечно же, сметана, сливочное масло, растительное масло, бульон, потому что мясо нам придется все-таки тушить, белые сухие грибы. И еще я взял горчицу. Я обычно в бефстроганов горчицу не кладу, но существует множество рецептов, особенно французских, куда идет горчица. Попробуем, что получится. И для ароматизации соуса мой любимый тимьян, его в этом рецепте обычно не используют. Я буду, потому что я без тимьяна вообще ничего не готовлю. Лаврушка и чеснок. Ну и, конечно, мука, соль и черный молотый перец. И важный момент, наверняка многие это знают, но я обязан сказать про сметану. Чтобы сметана гарантированно не смернулась, во-первых, сметану надо брать очень хорошего качества, желательно фермерскую, минимум 25-30%, конечно. Во-вторых, сметана должна быть комнатной температуры, чтобы избежать термического шока. И еще, перед тем, как класть сметану в соус, добавьте туда муку, молоко или сливки и избегайте кислых ингредиентов. Вот и все. И, как вы видите, никакой томатной пасты, помидоров у меня нет. Я принципиально ее в бефстроганов не кладу. Я не понимаю, зачем нужна эта кислота. К тому же у нас еще увеличивается риск сворачивания сметаны. И для гратена dauphinois, конечно, картошку, лучше всего максимально крахмалистых сортов, сливки, молоко, сливочное масло, конечно, мускатный орех, тот же набор ароматизаторов: тимьян, лаврушка и чеснок, соль и черный молотый перец. Начну я с гратена. Он чуть дольше готовится. Почищу картошку. Я помню, в каком-то одном из своих роликов я показывал, как эмпирическим путем определить крахмалистость картошки. Для этого картошку нужно разрезать пополам, две половинки сложить, и если она не отваливается, то уровень крахмала высокий. Но повторять не буду. Теперь я ее промою. Важно ее обсушить, потому что мыть ее больше мы не можем. После того, как мы ее нарежем, ее мыть ни в коем случае нельзя, иначе мы смоем самое главное — крахмал. Сушим. В отличие от первого своего рецепта, я этот гратен сделаю немножко по-другому. В предыдущем варианте я все смешал и поставил запекать, то есть сырую картошку. В принципе, эта технология имеет право на жизнь, но здесь есть свои минусы. Во-первых, это очень долго, а во-вторых, я таким образом не могу ароматизировать смесь сливок с молоком при помощи тимьяна, чеснока и лаврового листа, что очень важно. Поэтому в этот вариант я буду делать немножко по-другому. Я картошку сначала подварю. Не полностью, а где-то минут 5, 6, 7 до полуготовности. И, конечно, напомню вам про нарезку. Значит, нарезка картошки для гратена dauphinois должна быть где-то порядка 3 мм. Конечно, лучше всего использовать мандолину, но у меня здесь немножко. Я в этот раз готовлю всего несколько порций, не так, как обычно на большую компанию, поэтому мне неохота ее доставать, сделаю все вручную. Картоху в кастрюльку, возьму чеснок, просто его раздавлю, наш тимьян, лаврушку, заверну все это в марлечку, типа буке гарни, чтобы потом легче было доставать. Завяжу веревочкой, положу в картошку. Количество молока со сливками должно где-то быть на уровне картошки. Теперь я возьму молоко. Я обычно для этого рецепта беру где-то 50 на 50. 50 сливок, 20%, 50 молока. Можете взять сливки только. Все зависит от уровня нажористости, который вы хотите получить. Но у меня гарнир, поэтому мне идеально будет 50 на 50. Теперь почищу туда мускатный орех. Чуть. Соль. Думаю, здесь ложки 1,5 нужно. Потом попробуем, ничего страшного, можно всегда это исправить. Главное не пересолить. И черный молотый перец. И еще я сразу положу такой вот приличный шматочек сливочного масла. Крышку и поставлю варить на очень маленький огонь. Картошка подварилась. Сейчас я оттуда ароматизатора наши вытащу, выброшу. Попробую.
Соль достаточно, чеснока достаточно. Потому что я хотел сначала вот эту кювету натереть чесноком, как положено, но там чеснок уже свое дело сделал. Больше нам не нужно. И теперь выкладываю всю нашу картошку аккуратненько в форму. Я лучше вот такую вот возьму, ей удобнее. Совсем не годится. И теперь залью остатками сливок и разровняю. И по поводу сыра. Вечный вопрос. Я принципиально в свои гратены сыр никогда не кладу. Но, опять же, это не догма. Потому что даже великие шефы, я видел кучу рецептов, где они в свои гратены сыр клали. Поэтому решайте сами, как вам нравится. Можно присыпать еще черным перцем чуть-чуть. Духовку градусов на 180, минут на 30-40, может больше. Посмотрим по готовности. Теперь бефстроганов. Возьму грибы в кастрюльку, залью водой, так, чтобы вода только покрыла грибы. И поставлю варить. Я грибы не промывал, но вся грязь уйдет вместе с пеной. Теперь самое главное – нарезка мяса. Отделю его от кости. Такие прекрасные кости у меня пойдут, как всегда, на мои заготовки, на мой бульон концентрированный. Лучше возьму филейный нож, им все-таки удобнее. Все лишнее с него сначала уберем. Нам вот эти вот сухожилия здесь совсем не нужны. И теперь его нужно правильно нарезать. А правильно нарезать для бефстроганов – это нарезать обязательно поперек волокон. Тогда мясо будет мягкое и хорошо жеваться, практически любое. Сначала на пластинки, потом уже из них сделаем брусочки. Вот такими вот брусочками. Видите, если мясо правильно нарезано, то оно само легко распадается на волокна. Его можно просто порвать. Теперь мне его нужно посолить сначала. Думаю, будет достаточно. Черный перец. Все это смешаем. И когда соль и перец вошли в мясо, мы добавим муки. Я буду делать в этом варианте. Не страшно, если вы положите муки больше, чем нужно, потому что мы лишнее просто уберем. Сколько возьмет, столько возьмет. Мясо пусть отдыхает пока, а я займусь луком. Лук почищу. И нарежу тонкими перышками. Тимьян завяжу веревочкой, чтобы он не разваливался. Зубчик чеснока раздавлю. Возьму сливки. Добавлю туда сметану. Еще раз напоминаю, сметана должна быть комнатной температуры. Размешаю. Солью бульон. Его я буду использовать в соусе. А грибы нарежу полосочками. Очень мелко не нужно. Все-таки хотелось бы, чтобы они чувствовались. То есть были практически такого же размера, как кусочки мяса. Сковородку на сильный огонь. Немного растительного масла. Сливочное. Я начну с обжарки лука. И сразу же к луку добавлю белые грибы. Вообще продукты предпочитаю обжаривать раздельно. Потому что таким образом нам проще регулировать степень прожарки каждого ингредиента. Многие, конечно, обжаривают лук вместе с мясом, но я считаю это неправильно. Лук с грибами обжарился. В мисочку. Теперь мясо. Опять растительное сливочное масло. Хорошо разогрею сковородку. И выкладываю мясо. Я его сейчас распределю и оставлю на какое-то время, чтобы снизу появилась корочка. Кстати, способ обваливания мяса в муке позволяет нам добиться того, что мясо будет именно жариться, а не тушиться. При такой технологии мясо получается как бы глазированное. Как раз то, что нам нужно для бефстроганов. Теперь возвращаем обратно лук с грибами. Подолью грибной бульон и мой говяжий концентрированный бульон. Потому что еще раз напомню, что мясо у нас может быть не идеально мягкое, а даже жесткое, и его надо будет нам какое-то время протушить. Сразу добавлю веточку тимьяна, мой раздавленный чеснок. Я его тоже не буду оставлять в блюде, я его тоже потом извлеку. И лаврушку. Накрою крышкой и пусть тушится на маленьком огне до мягкости. Мясо хорошо протушилось, стало мягкое, где-то минут 35 оно у меня тушилось. Теперь я извлеку
все наши ароматы, лаврушку, тимьян, он нам больше не нужен, и нужно еще где-то найти чеснок. Добавлю горчицу чуть-чуть и нашу сливочно-сметанную смесь. Попробую на соль. Так, нужно еще посолить. Можно еще добавить черного молотого перца. И теперь нам нужно все это минут 5 проварить. Гратен готов. И наш бефстроганов. Теперь я попробую все это правильно подать. Не знаю, получится у меня, но попытка не пытка. Возьму кольцо. И вот при помощи этого кольца попробую вытащить из середины наш гратен. Так, на тарелочку, ну сбоку. Возьму кольцо поменьше и попробую сделать что-то типа корзиночки. И теперь мне нужно вот эту вот внутреннюю часть оттуда вытащить как-то. Это вот, наверное, будет проблематично. Оп. Так, внутреннюю мы ставим рядом. Мы сделаем из нее корзинку, если она у меня сейчас вся не развалится, конечно. Ну вот, держится как-никак. Вкусно. И теперь я в центр хочу положить наш бефстроганов. Ну, это мой первый опыт. Корнишончики, немного зеленого салата, немного оливкового масла, соль, чуть-чуть бальзамического уксуса, черный молотый перец. Попробуем. Главное мясо, насколько оно мягкое. Жуется отлично, без усилий. Белые грибы свое дело сделали. Горчица, да, дает немножко пикантности. Я бы на самом деле ее не советовал бы вам добавлять. Кстати, сочетание с гратеном получилось на редкость правильное. Я буду это брать на заметку. Вроде все получилось, как я и задумывал. Попробуйте мой вариант. Понравится? Подпишитесь, поставьте лайк. Не понравится? Не подписывайтесь, не ставьте лайк. Всем вам приятного аппетита и до следующего ролика.